На голосе краины уже устоялось мнение, что у Александра Пономарева самая красивая команда. И это определение касается не только девушек. У него в команде есть и красавцы-мужчины. После вокальных боев на одного из этих красавцев обрушилось серьезное испытание. Это сплетни в прессе. Как пережил этот артист, смотрите прямо сейчас. Кирилл Туриченко. Кирило Туриченко. Вокальний двобій між Кирилом Туреченком та Віталіною Васалаті став найдраматичнішим на проекті. Спочатку був скандал. Віталіні було важко прийняти свою поразку. А потім плітки у пресі. Після того, як я обрав Туриченко, всі подумали. почали там всякие писать про меня, <соторит>, что там меня кто-то и так далее. Ну, бред сивой кобылы, когда, понимаете, и... мне даже это не интересно. Я тоже могу над этим просто посмеяться, потому что, ну, говорят много, говорят и хорошее, и плохое. Я абсолютно честен перед собой и перед зрителями. Еще не нужно. У вокальних боях Кирило Туроченко співав рокову пісню. Чи зможе він після цього перелаштуватися на поплірику? Ліштойка осінь. нас. ти можеш коротко спіти в тих частях, де ти хочеш щось так сказати. Наприклад, як в кінці. сьогодні осінь судід. На. Ну, угу. то есть, ну, как бы, просто как да, Ты когда папа... развиваешь, у тебя появляется вообще другая динамика. Это начинается уже такой вокал, правильный, красивый. И он как бы добавляет тебе, кстати. Я не говорю, что я не могу петь других песен, и дай бог, чтобы я прошел дальше, я в любом случае покажу и другую, более интересную, э, как бы свою сторону и человеческую, и музыкальную. То есть у меня есть это в планах. Сегодня я лирик, завтра я там с другой песни быстро интересно Я знаю осень не права, она сердца. i <laughs> Еще не Нас простила осень, пойми, что стала жизнь другой, что не вернуть любви мгновения. Мы слишком разные с тобой. В моем окне, в моем окне, закат пока. Сегодня осень судит нас. Лишь только осень судит нас. Время как вся Украина перевела часы на один час вперед, всего-навсего. Похоже, что Кирилл Туриченко взял и перевел свои часы на два сезона вперед, сразу восемь. Кирилл, ты украл у детей летние каникулы. Я понимаю, что твои слезы вызваны именно этим. Ну а вообще, почему такой минор? Что случилось? Что происходит? Откуда такая грусть вселенская? Да нет, грусти на самом деле нет, как бы, но. Все, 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 успокойся. Я сам ненавижу это время года. 1 сентября надо было идти в школу. Терпеть его не могу. Не просто э, любые слова о настоящей любви это всегда либо слезы радости, либо слезы там э, горечи. И мне нравится исполнять такие песни. Мне нравится э, то, что есть шанс и есть такое шоу, как Голос Крыма, где можно петь и петь такие песни. Поэтому я благодарен за это. Уважаемые зрители, я в первый раз вижу на этой сцене, когда артист плачет, настолько сильно чувствуя то, что он исполняет. Кирилл Туриченко, ваши аплодисменты. В свое время, в свое время когда Кирилл пришел в наш проект, тренеры отреагировали на него по-разному. В частности, Олег, вы сказали Кириллу, что ему нужно петь по псу и сосредоточиться именно на этом жанре. Вы сейчас свое мнение поменяли или по-прежнему считаете, что в рок-н-ролл Кирилл Трещенко лучше не лезть? Ну, щоб попасти в рок-н-рол, треба поправитись трішки. Ти занадто тендітний для рок-н-рола. Але насправді, насправді у вас лірична пісня дійсно е гарно виходить. Причому ваші емоції не завадили вам нам. Ну, я не знаю, глядачі це слухачі почули чи ні. Три голоси різних ви подали, і це це, це фешенебельно. На субтоні. Попадання в ноти ідеальні, потім відкриті ноти у вас ідеальні. І, і, і з, надривом, з надривом вас теж абсолютно не низить, не висить голос. Це, це, це розкішно. Справді у вас висока техніка і, і дійсно не, не заважають емоції. Але якщо дозволите, вам дам пораду. Ви співаєте про любов. Любов це є це певна все ж таки стратегія. Ви занадто, от, ну ви просто молоді, ви не знаєте, ви занадто швидко спускаєтесь з цих зі, зі сходів. Занадто швидко. Ви дали перше там, про кохання. Раз. І стойте і чекаєте, чекаєте реакції, а потім потроху спускаєтесь. Просто по молодості спускаєш? Потроху, так, да, не треба спішити. Потроху спускаєшся, потім вийшов на точку, сказав головне, сказав, сказав головне. І бачиш, реакція позитивна. Ага, значить, в мене в руках вже ситуація. А потім треба розвивати ситуацію. А ти прикипів на місці. Все, ти програв, ти прикипів. Ти все співаєш класно, але от я просто відчуваю, ти корпусом, тілом відчуваєш, що тобі, тобі щось заважає. А заважає дай динаміки в тілі. Підійди сюди. Туды, и туда и подивился, туды и Это подивился. голос настоящего метром. Даже вспомнил анекдот про тех двух, которые медленно спускаются с Я с, с процентом Все вспомнили, судя по всему, эту историю. Да? Диана, вы в свое время не обернулись на выступление Кирилла. Вот что ему мешало, вернемся в те прошлые времена, что помешало вам сделать его полноправным членом вашей мужской команды? Послушайте, это было когда? Не так давно, пару эфиров тому. Ну нет, это было несколько Раньше, я, в общем, не хочу комментировать свой выбор, я хочу сказать, что я, конечно, можно сказать, Кирюша, да, к вам обратиться. Послушайте, Кирюш, вы меня сегодня просто поразили, потому что вы действительно настолько прожили эту песню, и у нас действительно не было такого, чтобы артист, парень, чтобы он так был потрясен тем, что он сделал. Если бы я, конечно, была зануда, я бы сказала, что ну, во втором куплете вы... Ну, Переволновались как-то вот так вот мне вот так показалось, но потом зато вы вырулили здорово. Там была такая модуляция. Молодец. Спасибо большое. И не важно, и не важно, на самом деле в каком, как видите, как, в каком жанре человек а, себя чувствует хорошо в лирике или в рок-н-ролле или там в хип-хопе. Не важно. Главное, что вам хочется это чувствовать. И у вас это получилось. Спасибо. Спасибо Диана. Олександр, хочеться у вас полюбописувати. А во время виступлення Кирила ви все время щось йому от рукою показували, як це жест такой? Кирилл, его пугали... Я йому показував, я відчув, що в другому куплеті почали не змикатися зв'язки, так як ну, він, він зараз хворий. Я дуже сильно переживав. І що хотів би сказати, що це дійсно, Кирил, ти сьогодні мені довів, що ти справжній боєць. Тому що можна бути бойцом, виходити на сцену і просто струсити і заспівати із за цього погано, А можна... Е як в тебе, ти хворий, в тебе зв'язки не змикаються. Я бачив, що ти на форте береш, ноти, ти більш-менш тримаєш, а тільки береш піано. Тихо. Я буду добре пояснювати, що таке. Тихо, коли починаєш співати. Починається в тебе навіть голова крутитися. Тобі я відчував ці зв'язки. Тому казав, що не співай зараз, же піано співай вище з форте. Але ти витримав цей удар повністю. Я можу сказати, тепер я з тобою в розвідку піду. В будь-який час можеш розраховувати на мою допомогу. Молодець. Дякую. Дорогие зрители, этого артиста зовут Кирилл Туриченко. У него есть очень много поклонников. Некоторые помнят его еще со времен, ну не знаю, Наполеоновской войны 1812 года. Если вы новое приобретение в фан-клубе Кирилла, если вы хотите, чтобы этот парень продолжал нас радовать и удивлять на голосе страны, звоните 0900 102 816 или отправляйте смс-сообщение с числом 16 на номер 9969. Кирилл Туриченко. Спасибо большое.